Кукла сериал, 2 серия. Привет. Я уже сложила все вещи. Но будьте тихонькими, а то Венера легла спать. Взяли? Слава богу, что она не храпит. Тут девочка из соседней комнаты, которую зовут как же ее зовут? Забыла. Владимир. Капец, я забыла. Короче, как это мне зовут, она вон лежит тоже. Она храпит. Хочете послушать? Я к двери вас поднесу. Посмотрим, как делаешь? Ой, свет подключили.